Приветствую вас, мои друзья! Сегодня хочу провести для вас удивительную медитацию на очищение всех сфер жизни по колесу жизни и пустить туда ветер перемен. Я создала удивительное пространство, очистила, зарядила его энергией, включила удивительную музыку, тоже подобрала ее не случайно. Это колокольчики, ветряные колокольчики, которые также расчищают пространство, убирают все, что мешает, и запускают новый виток в каждую сферу нашей жизни. Также я зажгла 8 свечей. Это по 8 сферам, да? Сфера призвания, деньги, личностный рост, здоровье, наше окружение, яркость жизни, духовный рост, отношения. И я не случайно выбрала белый цвет, цвет свечей, так как белый цвет – это цвет чистоты, свежести. Ну что ж, мои хорошие, начнем. Садитесь поудобнее. У нас сейчас идет убывающая луна, и это также способствует очень хорошее время, да, для освобождения, очищения от всего того, что уже отжило, что уже отслужило свое, и с чем пришла нам расстаться и отпустить. Сядьте поудобнее, с прямой спиной. Закройте ваши глазки. Дышите легко, спокойно. Подышите через рот, делая вдох и выдох. На выдохе отпускайте все напряжение, всю усталость, все заботы, накопившиеся в нашей жизни на сегодняшний момент. И расслабляйте свое тело, погружайтесь в негу расслабления. Расслабьте свои ступни, пальчики на ногах. Расслабьте свои голени. Расслабьте колени. Пусть вся тяжесть уходит в ноги через стопы, и земля примет это как удобрение для себя. Почувствуйте, как энергия расслабления из земли поднимается по вашим стопам, проходит через них и поднимается все выше. И вот расслабляются у нас уже бедра, ягодицы, вся тазовая область расслабляется. Расслабляем нашу поясничку, наш животик. Расслабьте свой желудочек. И
поток расслабляющей энергии поднимается все выше и расслабляет вашу грудь, расслабляет вашу спину, позвоночник, лопатки, плечи и спускается к рукам, расслабляются предплечья, расслабляются кисти рук, расслабляются ладошки, каждый пальчик расслабляется сейчас. Все напряжение с пальчиков также спускается потоком энергии в землю. Отпустите это напряжение, все. Пусть все стечет потоком в матушку землю и станет для нее удобрением. Расслабьте свою шею, расслабьте свой затылочек, макушку, расслабьте свое лицо, улыбнитесь, и ваша улыбка позволит вам расслабить всю лицевую часть. Расслабьте свой язык, расслабьте свои щечки, скулы, расслабьте свои глазки, тяжесть в глазках, на веках позволяет ощутить это расслабление. Вам не хочется открывать глазки, да? Вы расслаблены. Расслабьте свои бровки, расслабьте свой лоб, расслабьте свои ушки. Почувствуйте, как через макушку из источника сверху на вас спускается поток расслабляющей энергии и проходит через все ваше тело, заполняет каждый уголочек, каждую клеточку вашего организма. Почувствуйте еще большее расслабление сейчас. Сделайте вдох, выдох и направьте свое внимание в сердце, в центр вашей души. И сейчас представьте, как вы идете по пляжу, песочек теплый под ногами, море касается ваших ног. Волны то нахлынывают, то отходят от вас. Вы идете, вас обдувает ветерочек. Вы идете беззаботно, с наслаждением жизнью этой. Наслаждаетесь этой свободой, этой беззаботностью, этой легкостью. Вы идете, и перед вами вы видите замок, храм вашей души. У каждого он будет свой.
Это храм вашей жизни, храм всех сфер вашей жизни. Он может быть закрыт, двери могут быть и открыты. Он может быть стоять под солнцем, а может быть он стоит в тени. Его, может быть, окружает забор, а может быть, его окружает красивый, прекрасный цветущий сад. У каждого он будет свой. И встречает вас у дверей этого храма хранитель и передает вам 8 ключей. Вы с благодарностью принимаете эти ключи. Он открывает вам двери этого храма, и вы заходите в него. Вам может быть комфортно, а может быть и дискомфортно. Внутри вы можете увидеть светлое помещение, а может быть это уже заброшенный храм, покрытый пылью, паутиной, куда уже давно не заходила, не обращались вы, да, не заходили, забытый. У каждого он свой. И вы с интересом проходите внутрь, оглядываетесь. Если ваш храм в тени, в паутинке, давайте сейчас призовем ангелов на помощь, чтобы они включили свет, если там темно, почистили и убрали эти паутинки, смели всю пыль. И сейчас перед вами открылся взор 8 дверей. И вы идете в первую дверь, берете ключ. Вы безошибочно знаете, какой ключ подойдет именно к этой двери. Вы открываете ее и заходите в первую дверь, в первую сферу вашего колеса жизни. Это отношения, это наше общение, наша семья, любовь, дружба. И вы оглядываетесь. Там также может быть темно, а может быть светло. Вас, может быть, кто-то встречает, а может быть, эта комната абсолютно пуста. И сейчас вы видите окно и открываете его. Открываете и запускаете ветер перемен в эту сферу. Вы выпускаете весь затхлый воздух. Вы выпускаете все, что уже не нужно. Вы запускаете новое, абсолютно свежее, яркое, наполненное. Вы чувствуете этот ветер перемен, этот бриз, который идет с моря и заходит в вашу комнату ваших отношений. Насладитесь этой свежестью, этой чистотой, этими обновлениями. И сейчас
насладившись этим, вы выходите и заходите во вторую комнату. Это ваше призвание. Это профессия, карьера, работа, бизнес. Эта сфера отвечает за наше призвание, наше предназначение. И сейчас мы запустим сюда ветер перемен. Для кого-то это станет обновлением в профессии, кто-то абсолютно сменит сферу деятельности, кто-то внесет какое-то новшество в деятельность, которой сейчас занимаетесь, но это абсолютно будет новые возможности, которые откроются для вас. И принимайте все с благодарностью. Все изменения, все новое, все возможности, которые будут приходить в вашу жизнь после нашего очищения, нашего наполнения и запуска ветра перемен во все сферы нашей жизни. И откройте окно в этой сфере, в этой комнате и почувствуйте, как этот ветер перемен, легкий, свежий, заходит в вашу комнату. И через окно выходит также все, что уже отжило, все, что уже перестало работать, все старые стереотипы, все, что уже не приносит, не приводит к развитию, все, что уже не приводит к нас, к процветанию, к получению удовольствия от нашего творчества, от нашей работы, от нашего бизнеса. Все это также очищается, высвобождается. И вместе с ветром перемен мы запускаем новую энергию. И мы с благодарностью выходим из этой комнаты и следуем дальше в третью комнату, которая отвечает за деньги. Это и условия нашей жизни, это и наши расходы, и наши доходы, и наши желания, так как деньги приходят на что-то. И мы сейчас открываем окно и также выпускаем все наши блоки, все наши программы, установки, которые препятствуют приходу денег, которые препятствуют также отдаче денег, потому что деньги любят движение. Когда мы их пропускаем через себя, они приходят легко и также уходят легко, то есть мы их пропускаем через себя, не задерживаем. И вот этот круговорот движения денежных средств, он проходит через нас легко, свободно, с наслаждением. Мы принимаем с наслаждением и благодарностью эти деньги, и также с наслаждением и благодарностью их вкладываем во что-то, их тратим на свои удовольствия, на свою жизнь, на блага, на учебу, на родных, на близких.
на исполнение своих желаний, на свои потребности жизненные. Мы легко их пропускаем через себя. И запустив ветер перемен в эту сферу жизни, в эту комнату нашу, мы идем дальше и открываем ключом комнату нашей души, нашей сферы жизни. Это личностный рост, это наше обучение, наша работа над собой, тренинги, да, то есть все, что приводит нас к нашему личностному росту. Мы также открываем окно, выпускаем все, что мешает нам, и запускаем свежий ветер перемен, свежий воздух, обновление. Наши знания мы также, да, мы принимаем, мы помогаем себе развиться и вырасти, и мы, чтобы дальше пошел процесс, чтобы не было вот этого застоя, мы также их передаем дальше. Мы их отпускаем, мы также через себя их пропускаем. И сейчас мы с благодарностью выходим из этой комнаты, запустив сюда свежий ветер перемен, и двигаемся дальше, в следующую комнату нашего колеса жизни. Это наше здоровье, это наше самочувствие, бодрость, наше настроение, наше питание, наш спорт, сон. Все сюда входит. Все, что приносит нам силу, энергию и здоровье. Мы также открываем окно в этой комнате и выпускаем все, что уже не приносит нам энергию, все, что плохо влияет на наше здоровье, на наше настроение. Мы все отпускаем, и через окно мы принимаем новый поток энергии, новый ветер перемен. Не сопротивляйтесь, что будет приходить после этого. Может быть, вам попадется новая диета какая-то, да, новый вид питания. Может быть, к вам придет новый вид спорта. Может быть, вам придет что-то, что позволит вам быть еще более наполненными, более здоровыми. Новые практики, новые техники, новые гимнастические упражнения, да. Все, что будет приходить, принимайте с любовью и благодарностью. И отпускайте с благодарностью старое, что уже не приносит тех результатов, которые хотелось бы нам видеть в своей жизни. И мы выходим из этой комнаты, наполнив ее свежим ветром, свежими энергиями, и двигаемся дальше. Заходим в следующую комнату. Наше окружение — это наши родные, наши друзья, наши коллеги, люди, которые нас окружают. И не всегда люди приносят нам
положительные моменты, да, за кого-то мы держимся, не понимаем, по какой причине. И давайте сейчас откроем окно и выпустим все связи, которые уже не приносят нам положительных каких-то моментов, да. Отпускайте с благодарностью всех людей, которые приходили для чего-то в вашу жизнь. Не цепляйтесь ни за кого. Отпускайте, идите дальше. По ступеням вашего развития, если люди не идут в развитие в ногу с вами, да, они вас могут тянуть назад. Не надо никого тянуть за собой. Кто захочет, он пойдет за вами, с вами, будет поддерживать, да, вместе. Кто не захочет, отпускайте. Это их выбор их души. Значит, еще не время им идти дальше. Отпускайте с легкостью и с благодарностью людей. Не цепляйтесь. И с любовью также и с благодарностью принимайте всех тех, кто вновь входит в вашу жизнь, также для прохождения ваших задач, для вашего развития, для вашего роста, учителя, ученики, так как каждый человек, который приходит в нашу жизнь, является для нас либо учителем, либо учеником, да? То есть для кого-то мы ученики, для кого-то мы учителя. Каждый человек приходит для чего-то, и мы с благодарностью принимаем новых людей в нашу жизнь, новых друзей, для кого-то новых родственников, да, любимых. И мы спокойно отпускаем своих половинок, с которыми уже все пройдено. Не цепляйтесь, потому что, цепляясь и удерживая то, что уже не приносит вам счастья, вы не даете развития ни себе, ни тому человеку. Отпускайте с любовью, благодарностью, без обиды, с любовью. И идите дальше. И мы выходим из этой комнаты и проходим к следующей, открываем и заходим в сферу, в комнату яркости жизни. Это наш и отдых, и наше развлечение, и путешествие. Все, что вносит яркость в нашу жизнь, новые впечатления. Откройте окно к новым возможностям. К новым местам. Всегда, когда мы посещаем какое-то новое место, новую страну, новый город, это всегда влияет для нас положительно, так как мы расширяем свой кругозор, мы знакомимся с новыми людьми, с новыми традициями, и это всегда развитие. Принимайте в эту сферу жизни новые энергии, новый поток, ветер перемен. И мы выходим сейчас из этой комнаты и проходим в последнюю комнату. Это комната духовного роста. Это наше и творчество, и наше искусство, и наша вера
откройте окно в эту комнату. И запустите сюда ветер перемен. Пусть заходит сюда все новое, все свежее, все, что принесет нам дальнейший рост, процветание нашей жизни. Пусть усилится наша вера, пусть откроются новые творческие потенциалы, идеи, муза, вдохновение. Все приносит нам это ветер перемен. И мы с благодарностью все принимаем. И все, что уже нам не нужно, мы отпускаем. Ну что ж, мои хорошие, мы посетили, очистили, обновили все сферы жизни, нашего колеса жизни. И мы выходим из этой комнаты. И вы почувствуете сейчас, как стало вам легко. Вы почувствуете в себе эти новые свежие энергии. Ведь когда колесо, вот представьте колесо, да, нашей жизни и все сферы. Если каждую сферу брать и по шкале от 1 до 10 оценивать, если у нас, например, будет здесь 10, там 1, там 2, в другой сфере 5, в другой сфере 8, в другой сфере 2, и это у нас получается уже не колесо, а какая-то звезда. И как вы можете этой звездой катиться легко по своей жизни. Поэтому очень важно соблюдать этот баланс, чтобы пусть ваш баланс будет на 3, да, но он будет круглый во всех сферах. И вы потихонечку будете наполняться, увеличиваться, но равномерно, сбалансированно во всех сферах вашей жизни. Вам будет легче катиться. А не когда мы что-то вливаем только в одну сферу, да, например, работа, деньги, а на остальные сферы не хватает времени и энергии и сил, то получается, что мы пробуксовываем, какой-то приходит период времени, что мы начинаем просто буксовать, потому что колесо не может двигаться, ему тяжело, это потому что уже не колесо, а какая-то 8-конечная звезда. Поэтому очень важно, чтобы все наши сферы равномерно развивались, наполнялись, и мы катились легко, спокойно по своей жизни на этом колесе. И сейчас благодарите хранителей вашего замка души. И мы выходим сейчас из этого храма, мы возвращаемся
легкие, обновленные, очищенные, с новыми энергиями. Мы идем и видим дорогу нашей жизни. И мы идем уже по ней легко, спокойно. И сейчас мы постепенно возвращаемся в наше тело, в нашу комнату. Делаем вдох и выдох. Еще раз делаем вдох, и на выдохе мы ощущаем уже свои ножки, свои ручки, свое тело, свою голову. Возвращаемся. Мы ощущаем уже стул, на котором сидим. Делаем вдох, и на выдохе мы нежно и плавно открываем наши глазки. И мы благодарим сейчас все энергии, всех проводников и помощников, все стихии, которые работали сейчас с вами. А я благодарю вас за то, что вы посвятили это время себе. И желаю вам ветра перемен во всех сферах вашей жизни, вашего колеса жизни, чтобы вы катились по вашей прекрасной жизни легко, гармонично, сбалансированно. Всех благ вам. До новых встреч. Пока-пока.